Вот это. Добрый день, у нас в России патриотизм, это старенькая Волга. Вот люди раньше делали, с пониманием, с любовью, а сейчас какие-то дерьмо делают. Вот мы сейчас почистим аккуратненько, помоем, покаясь, напишем, прикинь, то есть. Ну, видишь, парень даже оценил истину, слава Богу, то есть. И теперь всем бухары, когда покаяться, слава Богу. Видишь, раньше люди делали, с пониманием, с любовью, с верою. А сейчас как, бухнул, курнул, все под стол, все ушло и все. Честности не хватает, честности, раньше не хватает, честности, девушка. Ну, типа, покайся. Это главный малыш. Не кури гашиш, а чё, а то бульшишь. Читайте Слово Божие, Новый Завет, и Господь Бог любовь, даст тебе правильный ответ на твои вопросы. Если есть сомнения, даст тебе правильный путь на спасение, покайся. Не бухай, не похмеляйся, а трудись своим трудом, не стекулируй, покайся, йо. Е-е, покайся. Стоп, покайся, стоп, не косяк, а слово покаяние. Спасение, на путь праведного восстановления. Трудись, трудись своим трудом, трудись. Россию поднимай, детский дом посещай. Людям пожилым помогай. Аминь. Слава Богу. Мы нашли правильную дорогу, правильный путь. Давай-ка, Данияр, зачитай. Поехали. МС Покайся. Кик. Жось. Е. Ага. Поехали. Коснуться небес, всецело тело оценить свободный воздух на вес. Проснуться небес здешнего мира, внешнего вида, верного стиля. В нежной среде, внутри этапа мира, зла сила, стал стремительно мили. Доставил стрит привычной пыли, увы, но не по мне. Новый контрастный суп из субкультуры, ближе к телу выберу. Лучше иной тертый кустарный покрой, пусть и на вид усталый такой. Те, что ушли с продаж на вечный покой, другой старый. Мой старый нестатный деним, тут самый пиздатный, что перся по ним. Весь плоский пыль сомнил, напрашивался плоским быть. Средние вкусы занозы, биты в занозах, и ты позже все поймешь, и ты. Я южный без заносчивых фокусов, тип иду на мирный обоснованный стык. Мне безразличен твой затылок, дабы разглядеть ярлык, пока в других полезных основах пределов не постиг. МС, пока, покайся, па-па. Ну да, нормально вообще. Да? Давай, покайся, еще что-нибудь. Битец другой. Е. Ага. Сейчас. Давай, пожестче. Раз, два, ага. Стоим на склоне сатаны пустых словесных арок. Питаемся, наверное, бликами давно ушедших модных марок. Встречаемся мы в городской сети, чтобы найти очередной пиздеж в подарок. Дермантиновый рай, картонная камора, неограниченная форма бледной фальши. Стадия, когда не веришь помощи, стоящей в сером обществе ноющих. Сколько ожидать выше подлых ударов еще? Поднимаю ворот у ворот парада, преграда. Пора бы проявить перо по праву первым неправым баранам. Строим прозрачные палубы, пришло усилить их надо. Мы так будем наглыми, сильными волнами, пока мы молоды и остаемся вольными. Тропы беды царапают разум дырявым противогазом. Слабо пройти без страха, я знаю, не сахар. Послать дыру дурную вашу идею нахер, нахер, нахер. Не ругайся ботом, ругайся братом. И, ага. Точно подмечено. Ага, ага. Про что мы там еще зачитаем? Зачитаем. Детский дом, верно, я же нашу я. Детский дом, верно, я же нашу я. Е-е-е-е-е-е. Братан, никогда не унывай. Господа Бога, трасса, лет, жить. Лампочка, зайди лампочка. Монтаж. Это Кейт Джойс. И, кстати, видос, наверное, попадет на YouTube. Будет прикольно.
Конечно. Давай замутим что-нибудь такое. Бит погромче. Монтаж. Да. Бит погромче. Е. Улиц, звуки, стоны, притоны, свобода слова. Пустые разговоры, постоянные проблемы. Снова только приятные воспоминания. Отрывки счастливой жизни остаются в памяти. Глупые ваши законы, хамели миллионы. Вы хотите что-то сказать или что-то показать? А я хочу вам рассказать, что должны уже ведь знать. Знать, понимать. Эй-йо. Никому не доверять, не давать, не оставлять. Или что-то передавать, на честное слово понтово. Решил поймать меня снова для следующего приговора. Доставайте приборы, воры, стройте папиры в мире. Наше слово остается в силе, продолжаем разговоры. Про тех, кто зря одели короны, клялись, божились, пробились на тонны гондоны. Зарядите патроны, стреляйте в упор. Мы не те, кто кидает, швыряет, меняет. Мы из тех, кто всегда за слова отвечает. Встречают, забивают, взрывают, понимают. Эй, йо, дорогу в рэп будущее. Пробивают. Мы голос улицы не строим из себя. Умниц, мы голос улиц. Пробиваем стены улиц незабытого края. Пауза. Сок минералка, йоу. Да. Вторую? Вторую, четвертую. Резко. Подожди, покайся, подожди капельку. Давай. Вторую и четвертую. А где она? Вторую и четвертую, серебряные кнопочки такие. Посреди торпеды. Понял, что ли, делать ничего? Эй! А теперь первую и третью. Нифига, парни, на клипсе матч. Вверх-вниз. Да. Давай, качну сейчас, подожди. Не надо больше. Не стой. Больше не надо. А то покайся сейчас. Да, то покайся на себе. Ну что, четко, да? Да вообще нормально. Если мы сегодня не... А ты засними, где мы сегодня были и выступали. 21 Shop Up. Ну, Kick Joyce сегодня раскачал толпу, но, видать, сегодня не судьба была. Опять же, второй экзамен. Сейчас я расскажу ему, где. Я свои тексты забыл. Давай. О, а что посвящается, поехали. Прости, отец, за простоту моих суждений. Я бессовестный юнец из рода смешанных корней происхождения. Тоска события, лишь негатива бытия в наш старый неокрепший дом. Не спрашивай, не сытый я, гони меня, не выйду вон. Вы упустили те мили нашей семейной идиллии. Не суждено было проветрить принципы. Вы выбрали, как бы скорее проститься бы. Эй, но мы росли, и наша с братом охапка упреков росла. Как жаль, что не воспитывал твою девицу Бог, трепетно перенося ее подставы. Организм всех порция счастливой порки. Гордая дева, бесменный арбитраж. Мечты ютились в эскизах на полке. Обнимал нас тот же антураж. Без стука в обуви, холеры в гости занесло. Мурас нещадно обретал невидимо свой стаж. Пройдено много пути, немного жаль, что время упустили. Я уходил себя найти, но главное, чтобы друг друга простили. Повтор не обрести, ты прокормил нас, воспитал и выпустил. Я с гордостью готов все донести детям своим, что дед их правильных отцов достойно вырастил. Эй-йо, продолжай, покайся, продолжай, камон. Эй-йо. Но Божие, новый ответ, и Господь Бог любовь даст и правильный ответ на твои вопросы. Если есть сомнение, даст и правильный путь на спасение, покайся. Эй-йо. Шуршит газета где-то под лучами света. Теплый свитер вечных шуток, стартер. Дым с тобой на ты, нет выхода. Любым комфортом опускаясь с высоты, начинаем спорить по свободным поводам. Скребешь намеками, стонут вопросы, вырваться бы. Что в жизни у тебя со сроками? Хилый продукт запить быстрее соком бы, сын. Всем наплевать соком твоим мечтам, беспечным басым. В кругу расскажешь идолам чувства вчерашней лишней выпитой горькой росы. Даришь любовь для тех, кто снова с видом ламп. Выпал выбор, да побочный неотступный смысл пар выдал. Зубы стиснул, папа прав, ты был поздно осознал, но свои годы превысил. Я разбиваю стены, вновь заваленный хламом души. Со мной лишь только гены слышал. Мое имя произносят реже и тише. Нас разделяют люди, климат и крыша. Все ради того, чтобы стать на ступеньку выше. Внукам я твоим готовлю правильную нишу. Это все, пока мой механизм дышит.
дышит. Эй, йо. Но, блядь, Бог, он тебя слышит, покайся, не бухай, не подавляйся, не кури, не колись, слушай, Богу молись. Девушка шведя, раз ее поднимает, никогда не унывает, девушка шведя, респект, уважение. Ой, да вы что, не имидж пропала, конечно, явно, что годы коттедж за даром, а где он бар с самоваром? Девушка шведя, ночная смена. Давай про любовь что-нибудь. О. Любовь долго терпит, любовь милосердствует, любовь не завидует, любовь не гордится, не превозносится, не ищет своего, разве покаяться, ее. Эй, я. Ладно, шальной все, не отвлекайтесь, ветер. У меня сейчас память кончится. Шальной и, гуляка, ветер весь вечер крутил роман с прохладной осенью, треск, стрип, старый скамейк. Словно мелодия сердитой скрипки, скрепками зажатой фотки, прошу впусти в пустые промежутки прошлого, прошу верни Вера, тот верный поцелуй любви. Сегодня, Вера, все твои дела, сегодня. Каприз. Помощь нуждаешься, аминь. Каприз души не оставлял в покое, что-то такое мне непонятное. Кусал от глупой злости губы, шептал прости от чувства совести. Надежда оказалась у глубокой пропасти, потеря руля. Автоматически исчезал контроль, до главной цели не добравшись. Ни ты, ни я не брали роль остановить моменты расставания. Постой, не рви тексты, не прячь слезы, уже слой.